Девчонки, для какого проекта? Для себя. Сами для себя. Молодцы. Когда? Ха-ха-ха.
Ну. Второго галопа можно? Сзади, задом не ходит. Ну тут ходит. Ну тут все можно. Во, пошел. Серега. Во, Серега, дальше. Ах. Покупались и хватит. Ай, ты умничка, все умничка, Рома. Ай, браво. Давай. Оп. Нет, понял. Это было рык, когда бум-бум-бум-бум. Там же фарватер заминирован. А, ну да.